Всем привет! Решили мы пожечь костер у моря. Последние теплые деньки. Уже октябрь. Начинается холод. Море уже градусов 8 или 10. Вот. Андрюша включает сильнее. Включает. Костер не включают, да. Поджигает сильнее костер. Мы хотели маршмеллоу поджарить. Что ты скажешь, мой хороший? Всем привет, все хорошо. Как тебе костер? Костер хороший. Очаровательно, да? Море красивое, все еще розовое. Море, да. Камера так не передает, какое море красивое. Вот здесь очень много водорослей. Был шторм.